Ну що ж, ми будемо продовжувати нашу візитку наступними на цю сцену. Я хотів би запросити представників з міста Києва, які також не перший сезон пробують свою силу у лісі КВН «Волинь». І вони сподобались вам. Це команда Кавен Торгашіш. Здравствуй, Луцьк, родной і теплий зал. Ми раді бачити вас знову. здороваешься, вот так надо. Привет, Муск, родной и теплый зал. Я рад приехать снова в этот город, потому что... Что не анестезию, кого? Что такое? Конкуренты, наверное. Что? Ну Ровно два дня назад в нашей команде было событие. Башка! Башка! Снюхай тебя! С 8 марта! А мы продолжаем. И далее у нас ситуация в такси. Куда вам ехать? Можно? Пожалуйста, пожалуйста, высадите меня. Вот на той остановочке. На той остановочке, да? Да, высадите, пожалуйста. Ага. Прямо на той остановочке, да? да? Высадите, да? Хорошо. На той, да? Вот там, вот там, да? Вот там, вот там, за деревцу, да? Высадите, да? А -а -а -а! <станавливает> база, база. Пассажир высадился. Что это вы тут устроили? Меняем жинку. Просто на ферме. Здравствуйте, вы фермер, да? Да! А вы сразу, как, как, вы выращиваете эти овощи? Как вы их высаживаете? Высаживаю овощи тут! Да. Вот тут на земле! Да. Высаживаю! Да. А -а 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 -а! Вот так и высаживаю! На гонках! Левый тридцать шесть! Правый 37. Отормаживаемся, оттормаживаемся, оттормаживаемся. Опять эти. Молодые люди, я, конечно, все понимаю, но вы обувь брать будете? 36 жмет, 37 пойдет. А у нас ситуация в семье. Татьяна. Татьяна. А я знаю, що таке орево, це коли покрутив лизнув і булькнув. Мать, я тебе говорил, когда сыну про секс рассказываешь, называй вещи своими именами. Вот и подошла наша визитка к концу. А судьи кто? Жрецы Волынской лиги. Мужчины, рыцари они. Один глаголет в прямом эфире. Второй король полиграфии. И КПНщик прочему всему. А третий, третий он заместитель редактора одной из замечательных газет. Четвертый бог аварии он мастер, Высокий, стройный и блондин. А завершает наш рассказ Валерий Борис, наш господин. Спасибо вам. Спасибо вам за этот вечер. Надеемся о скорой встрече. А... Чему это все? Просто до игры к нам подошли члены жюри и говорят, мы хотим поехать в Киев. Мы не против, мы встретим. Команда КВН торгошишь. Курорты по Киеву. Недорого. Это Дорогосышный ступень области.